Всем доброго времени суток. Очередное видео на тему физических таких явлений и экспериментов. И в этот раз речь пойдет про токи Фуко. В честь какого-то там кренделя, который их открыл, по-моему. Да? Или вихревые токи по-другому. Наводятся эти токи в сплошных проводниках, когда через них меняется магнитное поле, оно пересекает силовые линии. Алюминиевая пластинка. Собственно, вот вся конструкция. Да, алюминиевая пластина. И вот два магнитопровода от трансформаторов, один на другом просто лежат. 30 на 10 шайб. Ну и все это на железе висит просто еще на двух шайбах. Все просто. Так, сейчас камеру перестрою. Вот так. Так, вот трансформаторное железо. Кусочек. Магнитится, да? очень даже весьма неплохо. Это я для того, чтобы показать, что вот это алюминий. Вот снаружи он никак себя не проявляет. Он не магнитится. Все знают, что алюминий не магнитится и как бы с этим вопросов не возникает. Но не все знают вот такой эксперимент, хотя сейчас с ютубом можно увидеть что хочешь а раньше вот я например не представлял что такое явление может быть и когда увидел очень удивился точнее когда обнаружил по моему сам с феритовыми магнитами вот от динамиков там это все может можно заметить но настолько по моему кольцо там на ниточки подвешивают подносят оно там отклоняется, ну, то есть, очень слабые взаимодействия. Пока не появились неодимовые, я как бы этого и не знал, не думал, и вообще, как бы, неинтересно это было. Так, ладно, смотрим с неодимовыми, как происходит. Между ними магнитное поле сильное, в этих зазорах. Алюминий проводник, двигаясь в этом магнитном поле, пересекает силовые линии. И в нем наводятся круговые токи, так как он проводник. Можно считать, что вот тут витки коротко замкнуты по всей. Эти токи создают свое магнитное поле, которое направлено так, чтобы противодействовать движению проводника в поле магнитов постоянных. Ну а теперь смотрим, как это происходит. Вот я ставлю туда... Алюминий отпускаю, он должен упасть, но не тут-то было. То есть он двигается со значительным замедлением. Вот такая вот простая установка для демонстрации тока Фуко. Опять же, единственное, что нужно, это только вот магниты. Единственное, что имеет какую-то цену и надо покупать. Железо у многих может быть. Можно найти. Интересное явление, да? Токи Фуко, как и любые другие токи в проводниках, вызывают нагрев. случае он не заметен потому что очень маленькая мощность выделяется но если принудительно от руки эту пластину тягать туда-сюда двигать между этими магнитами то есть усилия чувствуются заметные рукой прилагать приходится чем быстрее будет движение пластины тем больше будет в ней токи больше будет нагрев я тут до этого попробовал от руки. Даже вот царапины видны. Она нагрелась немножко из холодной, вот как в помещении прохладно, как любое железо я беру, оно прохладное. Пластина стала чуть теплой для руки, то есть ну, градусов на 10, насколько она там подогрелась. Если ее двигать очень быстро, я хотел такой эксперимент провести, но как-то руки все не доходят сделать диск на вал двигателя его в прорезь ставить то нагрев будет сильный выше 100 градусов точно вот именно во избежании нагрева от этих токов фуко трансформаторное железо делают в виде пластин эти сердечники тоже спрессованы из пластин все трансформаторы, все пластины. Делается для того, чтобы уменьшить сечение, где эти токи проходить будут. Если это будет сплошной проводник, в нем будут наводиться токи. А так как он состоит из пластин, которые друг от друга изолированы слоем лака, там окислов каких-то, токи фуко в каждой пластиночке, но они очень маленькие, поэтому нагрев трансформаторного железа есть но он в пределах допустимых норм если бы повторюсь эти железки были трансформаторные сплошные он бы от перегрева от перегрева именно сердечника просто выходил бы из строя нагрев был очень сильным ну на этом все всем спасибо за просмотр Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем счастливо.